Привет, дорогие друзья! На улице у нас за бортом где-то около 30-ки. Ну, видишь, 3 штучки пробежала. И то хорошо. Порадовали. Ой. Все передвижения бегом. Чаек, костерок. Чаек горит. Чаек, говорю. Костерок горит, чаек ждем. Так, Танюшка сало режет. Сало это сила. Движение это жизнь. Встал туман там. Рыбу перестала клевать. Мы побежали почаевничать. Может, попозже-то и начнет. Может быть. Может быть, Николайка, может быть. Вот будем ждать. Закипит, интересно, не закипит наш чаек? Закипит? Ну, Николай сказал, закипит. Будем верить Николаю. Вот. Сушняка здесь нету, поэтому я думаю, что здесь, наверное, народ летом есть. Так как сушняков, сушин ни одной нету, поэтому все, наверное, вырубили. Обычно, где рыбачат, там никогда дров нормально не найдешь. Во, опробовали топорик. Леха подогнал топорик мне. Танюха хорошо рубилась топором? Да. О, X7 Фискарс. Да, хороший топор. Хороший, Вот. хороший топ. О. Спасибо, Леша, за топорик. Хороший топорик. Оставили. Ты утащил. Ну, понял, да? Но недалеко. Вполне может быть. Поели, попили. Ребята уже убежали. Сидят на лунках. Ну, я пока собрался здесь. Сейчас пойду тоже рыбачить. Посмотрим, будет что клевать, не будет. Солнце в зените. Ну, пока руками не машут. Вкусный чаек на костре. Во, ребята, смотрите, поймал какого монстра. О, давай шевелись, ты же живой ведь. Ну живой ведь, давай. А то не поверишь, что я поймал. Скажут неправду. Он на лету замерзает. Да, так мороз такой, конечно. Вот выловил сейчас, не успел заснять. Вот такого красавца, ребята. Вот такой балансирчик у меня. Смотрите, вот такой с камешком. Сейчас посмотрим, может там еще кто-нибудь подошел, а? А я здесь разговариваю. Так, давай, пускай себе. Хорошо, хватанул. По кайфу. А вот камеру включишь, я уже сколько раз включу камеру, жду, вообще не клюет. Камеру выключишь, клюет. Как обычно. Хороший такой красавчик. Хороший красавчик. Такого на удочку так вообще в кайф тянуть. Еще било что-то. Что-то било. Ну небольшое, наверное. Опять, ну, мелочь, наверное, подошла. Наверное, к тебе, Колян, убежали. Куда? К тебе побежали. Он наоборот от меня убегает.
Вот мой уловчик сегодняшний. Вот такой. Что тут? 3, 4, 5, 6 штучек. Ну и мелочь еще там, не знаю, штук 5, может быть, мелких. Отдал Танюхе там, что на живцов будут пойманы. Ну а этот вот на сковородку пойдут. Такие. Весь улов. Самоловки 4 штуки стояли, но холостую. Вот такая получилась рыбалка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем хорошего настроения. Ну вот как-то так.